А, Здравствуйте, коллеги, здравствуйте, друзья. Мы делаем наш репортаж на этот раз из подгорода Бордо, из дома Жан-Мари Рабина в рамках семинара, который прошел здесь, международного интернационального семинара для специалистов из России, Латвии, Литвы, Украины. И по ходу этого семинара было прочитано много интересных лекций, много прошло интересных дискуссий, супервизий, индивидуальных работ. И вы сможете посмотреть маленькую запись интересной лекции, посвященную интроектам, ну и таким образом составить какое-то свое впечатление об этом семинаре и о взглядах Жан-Мари Рабина на гештальт-терапию, на интроекты. Пожалуйста, надеюсь, вам будет интересно. Смотрите. Интроекция – это процесс, et l'introject а интроект c'est le résultat это de ce результат processus, процесса. ce qui reste, То есть то, что ce остается. qui reste quand on a introjeté. То есть то, что остается, когда произошла интроекция. Donc, on est beaucoup plus confronté dans la thérapie Мы в терапии вот чаще всего au сталкиваемся résultat de ces introjections, с c'est-à-dire les с introjects, результатом вот этих вот интроекций, то есть с интроектами, qu'au processus lui-même. чем вот самим непосредственно процессом. Alors, qu'est-ce que le terme d'introjection aussi a pris une Ну, définition вот de это plus en plus large. Термин непосредственно интроекции вот сейчас все в более широком смысле рассматривается. À tel point que До такой quand un степени, concept a une définition trop large, что когда вот какого-то понятия, оно очень такое il ne вот veut plus rien dire. определение широкое, то это уже ни о чем не говорит. Pour moi, Для меня le processus d'introjection, процесс вот интроекции c'est un des processus d'internalisation. это один из процессов интернализации. C'est-à-dire de faire passer quelque chose qui est à l'extérieur, de le faire passer à Ну, l'intérieur. то есть то, что снаружи, вот внутрь находится. Mais pas n'importe quoi. Но это не лишь бы что, речь не идет. Tout mouvement То есть любое движение, d'extérieur à l'intérieur ne peut pas être appelé introjection. то есть нельзя назвать любое движение вот снаружи внутрь, нельзя это назвать любое это движение вот интроекцией. Se nourrir avec des aliments, То есть питаться вот продуктами c'est pas de l'introjection. это не интроекция. L'introjection, c'est un mécanisme psychologique. То есть это психологический механизм интроекции. Inspirer, То есть вдыхать, faire rentrer l'air qui est дать extérieur, войти faire rentrer à l'intérieur, c'est воздуху, pas de который l'introjection. снаружи внутрь, это не интроекция. Apprendre, c'est faire passer un savoir qui est à l'extérieur, le faire passer à l'intérieur, c'est pas de l'introjection. Какое-то знание, которое снаружи взять внутрь, это не интроекция. Regarder, Посмотреть, je vois des gens qui sont en face de moi, я вижу людей вот j'ai des напротив perceptions себя, visuelles, то есть у меня есть какие-то визуальные je les fais passer à восприятия, l'intérieur de moi, и вот я это внутрь себя беру, je ne suis pas en train d'introjeter. то есть это не происходит какой Donc, интроекции. introjeter, То есть ça a un sens en gestalt-thérapie qui в гештальт-терапии вот есть est bien смысл, limité et bien spécifique. специфический вот такой вот и довольно-таки ограниченный смысл. Lorsque mon propre То есть, désir, то есть вот интроицировать это когда мое собственное вот желание, conscient ou non conscient, осознанное или же mon неосознанное, propre sens, вот мой собственный смысл, conscient ou non conscient, осознанный или неосознанный, est trop difficile à soutenir, слишком вот его трудно поддерживать, générateur de trop d'anxiété, то есть он вот является генератором слишком большой тревоги. introjeter, Вот это интроицировать, c'est prendre le sens de l'autre Это- ou prendre le désir de l'autre, взять смысл вот у другого, plus ou moins forcé, вот
насильно или же вот не так насильно. Et à se И l'approprier вот присвоить себе. de gré ou de force Вот по воле или же против et le воли. faire fonctionner comme si c'était le mien, И так дать ему функционировать, как будто это был мой собственный. sans l'assimiler, Вот, не ассимилируя при этом d'après la его. théorie de Peirce. То есть это вот согласно теории Перлса. Donc ça a à voir avec le désir ou То le есть sens. это, это именно связано с желанием и со смыслом. Ok. Je prends souvent un Ну exemple, вот я часто вот привожу пример. n'importe lequel. Вот любой пример. Par exemple, je suis un petit enfant. Je suis un Например. petit enfant de 3 ans. Вот, например, я вот мне 3 года, я малыш, мне 3 Et года. moi, j'ai mon désir, j'ai mon excitation. Значит, у меня есть мое желание, Et я mon désir et mon excitation, Ouais. c'est d'aller fouiller мое là-dedans. возбуждение, мое желание это покопаться в сумке. Et ma maman, А моя мама, c'est pas du tout son désir. это вовсе не ее желание. C'est pas du tout le sens Для нее вот, ну, qu'elle veut me это, communiquer. это не тот смысл, который она хочет мне передать. Donc, elle va m'amener Ah, à то есть- introjeter. Она меня подведет к Jean-Marie, on ne fouille pas dans le sac des интроекции. dames. Вот следующий. Жан-Мари, не копайся вот в чужих сумках. Alors, évidemment, ça va pas se faire en une fois. Ну, конечно же, за один раз это не произойдет. Jean-Marie, il va Жан-Мари, он опять пойдет. Il va tester à de multiples reprises. Будет проверять несколько раз. Mais effectivement, l'enjeu, Но вот в чем вот здесь c'est est-ce que je prends le risque смысл? Это de perdre l'amour de ma mère? вот пойду ли я на этот риск Est-ce que потерять je prends le любовь моей risque d'être матери? puni Вот, пойду ли я на этот риск вот, быть наказанным? ou est-ce que j'avale Или же вот я проглочу? ce qui m'est demandé d'avaler? То есть проглочу то, что мне хотят, чтобы я... Donc l'introjection, проглотил. c'est avaler. То есть вот эта интроекция, это вот как раз вот это Et проглотить. donc aujourd'hui, интроицирование. je reste То есть сейчас avec un introject вот я остаюсь с интроектом. qui est on ne fouille pas То есть какой вот? dans le sac des Нельзя dames, копаться вот, mais mon в désir сумках женщин. et ma Но curiosité мое желание, мое reste любопытство présente остается de присутствующим. savoir qu'est-ce qu'il y a dedans. Узнать, что же там в сумке. Hein? Mon appétit, il est encore là. У меня аппетит еще остался. D'accord? Bon. Donc, dans le processus de thérapie, В процессе терапии ce qui reste, c'est что l'introject. остается? Это интроект. L'introject, А интроект donc, c'est le résultat. – это результат. C'est pas ça qui est le problème. Но это не в этом проблема. La question, c'est pas de se débarrasser Вопрос des introjects. это не в том, чтобы вот освободиться, Et de dire, избавиться от ah, интроекта. grâce à la thérapie, О, maintenant, je благодаря peux fouiller терапии dans le sac я des dames. могу теперь вот копаться. Après 10 ans de thérapie, Через je me 10 sens лет libre d'aller fouiller. терапии мне разрешили копаться. Non, c'est pas ça le problème. Не в этом проблема. Le problème qui est à travailler dans la thérapie. Parce qu'il Проблема, y a des, которая il y a надо des работать во introjects время терапии. qui m'ont été transmis То есть есть интроекты, которые мне передали, et qui sont pas mauvais но которые dans leur неплохие, contenu. ну, в своем содержании. Hein? Ma mère, elle m'a pas Моя transmis que des мать bêtises. не только мне глупости передала. Donc c'est pas le contenu de l'introject qui est important. Поэтому то, что важно, это не содержание вот интроекта. Ce qui est important, А c'est что que de manière важно, non consciente, это чтобы вот неосознанным способом mon désir a été réprimé, мое желание вот было mon désir a подавлено, été étouffé, мое желание было au вот point que задушено je n'y ai peut-être plus l'accès. до такой степени, что у меня уже даже доступа нет. Hein. Mon désir n'a pas été soutenu Мое желание не было поддержано, et j'ai pris un désir, и я вот взял это желание. j'ai pris un désir que j'ai cru être le mien. Вот это я взял желание, которое я посчитал, что это было мое желание.
Et donc la question, c'est beaucoup plus d'accompagner mon client это больше в том, заключается в том, чтобы больше сопровождать à mettre à клиента. jour Это выявить ce qui peut être son désir то, что может быть его желанием сегодня. Et à voir comment la seule possibilité de concrétisation Какая может быть de единственная son возможность désir конкретизации его желания? ça peut être d'emprunter Это может быть la forme de l'autre ou d'emprunter le désir de l'autre. взять форму другого, вот, взять желание. C'est là-dessus qu'on va travailler. Вот именно вот с этим мы будем работать. Donc, d'abord, sortir le désir de la confluence. Во-первых, это из Le конфлюенции. désir, il est complètement écrasé dans la Взять confluence. это желание, потому что это вот желание оно полностью раздавлено в Lui конфлюенции. permettre de devenir figure. Позволить ему стать Et lui фигурой. permettre et lui donner suffisamment de soutien И дать ему достаточно поддержки, pour qu'il puisse être Для mis, того, être mis en action. чтобы произошло вот действие. Je peux donner un exemple Я могу personnel. тебе дать пример. Alors, parce qu'effectivement, il n'y a jamais d'introjection, Никогда не il n'y a происходит jamais d'introjection интроекция sans quelqu'un qui без tient la petite cuillère et qui me force à кого-то, avaler. без кого-то, кто вот бы держал вот маленькую ложечку, да, вот, и меня заставлял проглатывать. Un exemple que j'ai utilisé dans un article. Ну вот пример, который я использовала в одной статье. Quand j'étais enfant et Когда я adolescent, был ребенком, подростком, j'étais plutôt un bon élève. я был, скорее, хорошим учеником, Sauf en mathématiques. кроме как вот по математике. Chaque fois que le bulletin de notes Каждый раз, когда arrivait таблица à с la maison, оценками присылали мне c'était на дом, 18 sur то 20, есть вот это 15 было sur оценки 20, 18 из etc. 20, 15 Mais из 20, mathématiques, но 0. по математике был Un. 0 или же единица. Bon. Le commentaire de mes parents, Комментарии моих родителей, ils se fâchaient. они ругались, Ils se fâchaient parce que j'avais des mauvais résultats en потому mathématiques. что у меня были плохие результаты по математике. Mais en même temps, Non, ils m'adressaient le Но message, в то же время они мне вот сообщения передавали. Tu es nul en maths, Ты 0 в математике, tu es bien un Robin. ты действительно Робин. C'est-à-dire que Oui. ça faisait partie des valeurs То есть это были de la ценности, которые существовали et в des моей traditions семье. То familiales есть это своего рода была семейная традиция. d'être nul en maths. Быть вот нулем по математике. Soi-disant, nous sommes des littéraires. dans То la есть, типа под тем предлогом, что у нас все вот литераторы. Alors, qu'est-ce qui est le plus important pour un enfant comme j'étais? Что самое важное для ребенка, такого ребенка, вот как я был ребенок таким? Être grondé То есть, чтобы наругали, ou être reconnu comme или же membre de la famille? чтобы меня признали членом семьи. Второй. Наизгонник. Donc, être reconnu, ça passe par То есть быть être признанным. nul en maths. То есть быть признанным для меня это означало быть нулем по математике. Для того, чтобы быть признанным, мне надо было пройти через это. Seul problème, Единственная проблема, c'est que il y a une phase de la vie то есть есть вот фаза такая в жизни, qui est faite pour apprendre à s'opposer. которая вот существует для того, чтобы научиться противостоять. Et ça s'appelle l'adolescence. Это называется подростковый возраст. Alors, à l'adolescence, Когда я был подростком, pour préparer le bac, c'est-à-dire notre examen terminal de la scolarité, когда я готовился к экзаменам для того, чтобы там окончить среднее образование, j'avais presque que des matières littéraires то есть мне надо было практически только вот sur lesquelles il fallait faire des essais en littérature, en philosophie, etc. готовить, то есть там у меня была философия, сочинения, Et là, je me rends литературе написать. compte que Я вот si осознаю. le sujet m'inspire, je peux avoir des bons Я résultats. вот замечаю, что если меня вот вдохновляет Et si le тема, sujet ne m'inspire pas, je n'ai pas de хорошие bons результаты, а résultats. если меня не вдохновляет, то у меня Donc je плохие me dis, результаты. l'examen, И я же себе c'est une говорю, partie de poker. то
То есть экзамен своего рода покер. Donc ce serait peut-être utile То есть, возможно, было бы полезно, que je me donne des sécurités то есть, чтобы я вот себя обезопасил, et que j'aille voir des matières qui ont peut-être un coefficient moins important. чтобы я вот, может быть, выбрать мне предметы, которых коэффициент не такой высокий, Comme les mathématiques, Как, например, parce que je suis mathématiques, dans ouais. une section littéraire, потому что я il y a выбрал très как peu de раз вот mathématiques. секцию именно литературную, то есть там чуть-чуть математики. Et je passe toutes mes vacances de printemps avant l'examen Ну и я вот все вот лето перед экзаменами провожу за тем, à ouvrir Что? pour la première fois de ma что vie я вот первый раз в mon жизни livre de открыл mathématiques книгу по математике. et à faire tous les exercices Я вот все эти jusqu'à упражнения ce que je comprenne делал, пока не понял. tout le livre. То есть Tout всю ça. книжку я сам вот таким образом Et изучил. le contrôle suivant, На следующем контроле premier trimestre, Robin, dernier, 0. первый триместр, значит, Робин Deuxième 0, trimestre, Robin, Второй. dernier, 1. второй триместр Робин 1, оценка 1. Troisième trimestre, Третий. Robin, premier, 18. Потом первый 18 из 20. Le professeur, il ne comprend pas. Профессор Mais ничего не qu'est-ce qui se понимает, passe? что происходит. Il n'arrive même pas à me soupçonner que j'ai copié sur mes collègues, Oui. puisque les collègues ont des plus mauvais Говорит, résultats. он не мог меня вот заподозрить в том, что я у кого-то списал, потому что у моих соседей было ниже оценка. Mais je me suis rendu compte que c'était я c'était обнаружил, pas si difficile que что, ça, как qu'il n'y a оказалось, pas не besoin так d'être сложно, intelligent что не pour надо faire un быть peu de очень mathématiques. умным для того, чтобы вот немного математикой Mais c'est parce que j'étais заниматься. adolescent Ну, потому что я был que подростком, j'ai pu m'opposer, только поэтому я смог противостоять, c'est-à-dire rejeter l'introject. то есть вот отбросить интроект. C'est à ça que ça sert l'adolescence. То есть это вот именно подростковый возраст именно для этого нужен. Vous comprenez? Вы понимаете? Bon. Donc, c'est prendre le désir de l'autre et le faire fonctionner comme si c'était le sien. То есть это взять желание другого и дать ему функционировать, как будто бы это было твое собственное желание. Alors, dans la thérapie, Но в on терапии ne peut pas tellement observer le processus d'introjection. не очень можно наблюдать процесс Parce que- интроекции. Parce que quand je vois un de mes Да, clients ну вот, например, когда я э, вижу клиента, qui se met à se laisser pousser la barbe ну, который отпускает бороду, ou qui se met à fumer la pipe, или который начинает курить euh, трубку, je me dis que peut-être il est en train d'introjeter quelque chose. может быть, я так про себя подумаю, может, у него какая-то там сейчас интроекция происходит. Mais la plupart du temps, Но обычно ça va se manifester plutôt это sous la будет forme проявляться, d'une demande d'introjection. будет больше проявляться в форме вот запроса вот, и C'est-à-dire que интроицирования. То есть le client commence à aborder un thème, начинает говорить о теме, son désir commence à то émerger. есть начинает рождаться его желание. Dans la construction de la gestalt, Вот il y a как- l'excitation est là, Конструирование вот гештальта вот присутствует возбуждение, il y a du sens qui pourrait affleurer, смысл, который мог бы вот сейчас вот появиться. et à ce moment-là, il se tourne vers В moi. этот момент он поворачивается ко мне. Et alors, à votre avis, qu'est-ce qu'il faut que je fasse? Ну, как вы думаете, что мне нужно вот делать? Demande d'introjection. То есть это запрос вот, интроекции. Parce que Потому Parce que что dans son expérience, в его c'est à ce переживаниях moment-là qu'il y a le moment critique. вот именно в этот момент происходит критический Hein? момент. Quand le désir émerge, Когда вот появляется quand la желание, poussée, которое вот рождается, le sens se constitue, вот смысл à ce строится, moment-là, il y a l'anxiété в этот момент появляется тревога, qui vient interrompre le processus. которая прерывает процесс. Et le système que le client connaît à ce moment-là, Система, которую знает c'est клиент в faire этот момент, appel à l'introjection. то есть это обратиться к интроекции. Alors, l'introjection, on va la voir comme ça. On va la voir sous forme de Интроицирование мы будем, demande d'introjection. будем его воспринимать следующим образом. То есть это может быть запрос на On va интроицирование, la voir sous la forme des introjects, может появиться в форме вот интроектов, c'est-à-dire que le sujet va être en То есть- confluence avec des introjects. то есть вот субъект находится в конфлюенции с интроектами, Où l'introject
или же va интроект être projeté, будет проецирован, c'est-à-dire que le processus, то есть процесс, ça peut être la projection, это может быть et проекция, le contenu de la projection а peut être un introject. содержимым вот этой проекции может стать интроект. Mais ça veut dire que si on travaille sur les processus, Это значит, что если мы будем работать вот над quand je vois процессом, qu'un introject est projeté dans la situation, когда я вижу, что вот интроект, он спроецирован в ситуацию, je vais travailler sur la projection et Я non pas sur l'introject. буду работать с проецированием, а не с интроецированием. Qu'est-ce qui amène le sujet à se servir de la projection Что maintenant? приводит субъекта к тому, чтобы он пользовался вот этим проецированием? L'introject n'est que le contenu. То есть интроект он является всего-навсего только содержимым. Ou l'introject Или же peut servir à интроект alimenter une rétroflexion. может служить для того, чтобы подпитывать ретрофлексию. Mais l'introject n'est pas un processus, Но c'est un интроект résultat. это не процесс, это результат. C'est une sédimentation Это осадок, du processus d'introjection. который остался от процесса вот этого интроецирования. Est-ce que je suis clair? Вот сейчас ясно? Mais ça correspond aux idées que vous aviez sur l'introjection? Это вот